Здравствуйте, мои дорогие рукодельницы, любимые подписчики и гости канала. Сегодня я собралась шить из мебельных образцов. Они все наклеены на основу клеевым пистолетом. И поэтому мне надо сначала обрезать все эти вот куски клея, потому что отдирать их вообще не вариант. Вот эти наклейки, этикетки тоже, я их не буду даже отдирать, потому что под ними все равно клей остается. И вернусь к вам. Подготовила свои кусочки. Они у меня все вот одинаковой ширины, но разной длины. И я буду сшивать из них полоски. После сшивания получились вот такие вот 8 полосочек разных. И я теперь хочу каждый шов украсить и закрыть, в том числе, вот этой трикотажной пряжей. Я буду пришивать зигзагом. Нитками вот такими, наверное, розовыми я буду пришивать. Если вы не подписаны еще на мой канал, то, пожалуйста, подпишитесь. И если вы подписаны и смотрите в YouTube, то нажмите, пожалуйста, колокольчик. В этом случае вам будут приходить уведомления о моих новых видео. Колокольчик находится справа от кнопки «Подписаться». Ну и, конечно, не стесняйтесь, ставьте лайки и пишите свои комментарии. Я всегда стараюсь на них отвечать и всегда им очень рада. Вот так вот получилось 8 рядов. И теперь я буду сшивать ряды между собой. Я постаралась разложить так, чтобы вот не совпадали толстые места в швах. И теперь складываю, просто скалываю булавочками. И строчу прямую строчку. В результате после сшивания у меня получилось вот 2 таких полотна, каждое из 4 рядов. И теперь я прострочу также вот этой трикотажной пряжей по вот этим швам, которые у меня горизонтальные. И да, кстати, я не показала, как обратная сторона моих заготовок выглядит. Я разглаживала все швы на 2 стороны, чтобы не было толстого шва. И сейчас буду шить трикотажную пряжу вот по этим швам. Я прострочила горизонтальную трикотажную пряжу, закруглила уголочки снизу с обеих сторон, заднюю и переднюю часть. И прикалываю стропу в качестве ручек. Мне сестра подарила такую вот красивую стропу. Я на расстоянии 10 сантиметров от края ее прикалываю. Это будет сумка шопер обычная, с коротенькими ручками, крепкими. Так, здесь 10 сантиметров от края у нас прям вот по этой трикотажной пряже идет. И я сразу пристрочу здесь, чтобы уже потом на ручки не отвлекаться. Вот у меня 2 части. И я уже вырезала деталь для дна и боковушек, тоже из мебельного образца. И я уже показывала в прошлом видео. Я очень рада тому, что нашла такой вариант уплотнения. Совершенно не делает толще деталь, но при этом гораздо плотнее получается. Это вот серпянка из строительного магазина. У нее одна сторона липкая, а вторая нет. Вот я ее прилепила сюда, вырезала по размеру. И у меня уже готово дно. После того, как я пришью ручки, я пришью и дно. Ручки пришила. Теперь складываю свои обе детали пополам, для того, чтобы найти серединку. Вот здесь у меня серединка дна будет. Отмечаю вот таким вот маленьким уголочком срезом. И пришиваю свою деталь дна. Здесь у меня середина, вот здесь вот там, где у меня шов. Прикладываю лицом к лицу и строчу, пришиваю. У меня тут лишнее останется, но это не важно. Срежем. Просто я полоску образца, вот она была вот такой длины, и я ее отрезала 2 кусочка и сшила. Ну, останется лишнее, останется, не страшно. Все, иду на машинку и пришиваю дно к передней детали, потом к задней детали. Можно сначала к задней, потом к передней, это не имеет никакого значения. Сшила между собой детали, вот боковушки и переднюю и заднюю часть. Все получилось хорошо. Такая она достаточно плотненькая и держит форму, если обратите внимание. Стоит. И точно так же сшила подкладку внутрь. Единственное, что я здесь оставляла отверстие для того, чтобы потом можно было вывернуть. И, девочки, еще момент. Когда шьем вот эти вот закругленные части,
делаем на отсечке, чтобы нам удобнее было шить, и чтобы шов ложился лучше. Теперь надеваю свою подкладку на сумку лицом к лицу. Ручки внутри оставляю. Соединяем швы, чтобы они были у нас совмещенными. Скалываем их булавочками. Здесь я не буду их расправлять. У меня я сделаю так, чтобы вот от подкладки шов в одну сторону ложился, а от лицевой части сумки в другую. Так будет, наверное, удобнее, потому что с серпянкой прям вот жестко и не разворачивается. Пусть лежит уже, куда лежит. И теперь строчу вот по всему периметру сумки, пришиваю подкладку к лицевой части. Пришила. И теперь выворачиваю все на лицо. Вытаскиваю. Зашиваем отверстие, через которое выворачивали. А потом прошью вот эту часть, заглажу вовнутрь подкладку и прострочу по всему периметру, чтобы подкладка уже держалась внутри. Закончила я сумку. Ее размеры в ширину 40 сантиметров, а в высоту 34 сантиметра. Ну и вот дно с боковушками 9 сантиметров. По-моему, симпатичная. Мне вот на дачу ездить, что-то возить оттуда. Вторая сторона тоже такая же яркая, симпатичная. Мне нравится. Мне вот как раз такая была нужна, и все, руки не доходили. А с ашановскими, с этими одноразовыми, надоело уже мне ездить. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, пишите комментарии. И спасибо всем, кто досмотрел до конца.